Просто дам две цифры. Материал, работа и, наверное, когда можно приступать. Все, подписали договор, оплатили, я все это завожу. Хорошо. И работаю. Севка поснимает, вы в кадре не будете, не волнуйтесь. Так, окей, это я вижу. На приближении были видны узкие хомуты, и у нас есть российский производитель, у кого хомуты похожие. Все, да, теперь, собственно, вот по той консоли еще видно. Ага. Да, то есть вот этот узел мне нужно будет разгрузить. Вот то, что здесь они сделали опору на саму топку, это нехорошо. Мне нужно будет трубу приподнять, то есть мне нужно будет ее освободить от хомутов, приподнять, вот этот элемент убрать и за место него поставить элемент, который телескопический. Да, а опора будет также на том элементе. Вот. А сейчас получается вся труба и топка, она просто зажата. Ну, я понял. Это ну, в корне неправильно. Была изначальная идея сделать эту полочку вот так, дальше пустить уже. Вот, и мы упирались вот в эту конструкцию. Ну, вот. Но теперь, скоро мы хотим все-таки ну, по одному уровню поднять, примерно вот как раз до центральной этой полосы. Вот, да, то здесь мы пройдем принципиально. Если вы даже переиграете что-то, пока мы еще не начали, то проблем здесь нету. Мы трубу тогда приподнимем, этот элемент уберем, поставим новый элемент. То есть можно так сделать. Не, мы вроде как уже там 5 раз переиграли и решили остановиться. Мы просто хотим дальше камнем зашить нижнюю часть, чтобы камень ну, как-то смотрелся там на какую-то площадь. Смотрите, потому что пока можно переиграть. Пока мы вам сюда ничего не привезли, до этого момента мы можем играть как угодно. Окей. То есть все как с дизайном. Ну да. Пока нету на бумаге, можно думать чего угодно. Вот у нас так же сейчас. Ну вот, да, я понял. Нету таких моментов, которые нельзя сделать. Чтобы вы понимали, я уже 3 десятка лет. Серьезно? И я занимаюсь только этим. Приветствую. Я профессиональный трубочист, и это все, что здесь связано. Сегодня я принимал экзамен выпускников. О, круто. То есть я был сегодня председателем квалификационной комиссии. Ну просто да, труба, она над кровлей, вообще тоже там очень высоко ее вывели, сказали ниже нельзя. Вот. Если, кстати, да, вот тоже по этому поводу, если можно ее опустить. Зависимость идет от конька, удаленность и вертикальный отрезок. Ну, там, То есть есть некая зависимость. Если, образно, если у нас труба дальше, чем 3 метра от среза конька, то она может быть ниже горизонта его уровня на 10%. То есть чем дальше, и мы ставим угольничек 10%, то есть у нас труба может быть ниже, но не более. У нас конек невысокий, у нас крыша угол 12%. У нас плоская крыша практически. То есть она явно выше конька. А минимум 500 миллиметров должна быть выше. И потом уж пошел уклон 10%. Ну хорошо, дальше. Чем мы ее обрамляем? Я говорил про материал. Вот видите, у вас серый материал такой там наверху. Да. Это называется суперзол. Это датский материал. Есть его, скажем, аналог, только немецкий. Я почему использую немецкий материал? Потому что у него комплектующие, там всевозможные клей грунтовки идут свои. Да, датчане ничего не присылают, они говорят, пользуйтесь тем, что есть на рынке. И мне это сильно не нравится. Понятно. То есть мы его обшиваем. Мы делаем короб там, где стоит топка, и сразу за консолью мы обрываем основной пожарный короб. Он идет в 2 слоя по 40 миллиметров. Выше ведется в 1 слой. Вот. Ну надо так, чтобы вот эти размеры, которые Антон слал, в идеале это с камнем уже поместилось. Я без проекта не работаю. Прежде чем приступить к работе, я знаю все размеры, все материалы закуплены, соответственно, вы в курсе всего, что будет. Ну то есть вы посчитаете, поместится, не поместится все это в эти Конечно, размеры? конечно, потому что я беру топку, я беру проем, и, соответственно, все размеры, высоты у меня все есть на руках. После этого я все считаю, все понятно. Нам, по идее, вот здесь на уровне топки нужно как-то максимально близко к топке. То есть у нас идея в том, что останется только стекло, да, вот это все должно там, ну, как-то закрыться одинаковыми этими. Да, то есть здесь сразу можно вот от этого уровня, от этого, скажем, вот от этой глубины, у нас идет в плюс
пускай не 80, пускай 80, там, наверное, 6 или 7 миллиметров плюс. И дальше уже пойдет камень. То есть 86 это плоскость для прикрепления камня? Да, да. Ну и, соответственно, здесь такая. Да. Угу. Хорошо, да, я понял. Окей, так, а у нас все сложно со сроками. В том смысле, что мы уже пытаемся всех это. Мы как раз в поселок переехали для того, чтобы здесь поближе быть. Ну, вы говорили, да. Мне на монтаж нужно именно на работу, ну, наверное, дня 3. Окей. А по материалам вы говорили, что в принципе все вот это вот есть в наличии. Это все есть в наличии. Я сейчас все отфотографирую, все размеры сниму. Завтра я вам просто дам 2 цифры. Материал, работа и, наверное, когда можно приступать. Все, подписали договор, оплатили. Я все это завожу. Хорошо. И работаю. Так, ребят, сейчас, значит, на объекте находимся, уже установлена топочка и дымоход, дымовая труба, но это ставил не я. Здесь наша задача сделать короб защитный вокруг топки, вокруг дымовой трубы и облицовка. Дымовая труба немножечко неправильно сделана, потому что вот в этом месте нет разгрузки, то есть телескопического элемента, и вся труба, весь вес трубы висит на разгрузочной консоли, но топка зажата между консолью и полом. Вот этими 2 секциями дымовой трубы. Соответственно, одну из этих секций я поменяю на телескопическую, вот, чтобы топка могла дышать во время работы, когда будет гореть огонь. Все, и дальше нужно будет поставить короб, соответственно, он будет до потолка. Вот, и дальше облицовка. Будем сейчас делать замер. Народ, имеем мы здесь, значит, вот под потолком уже сделаны карнизы, я так понимаю, для штор. Вот сейчас будем обговаривать с заказчиком, как быть с этими карнизами, потому что короб будет от пола прямой, и эти карнизы уже мешают. А если его обрубать сверху, делать какую-то полку, это будет такой пылесборник, это будет трэш полный. Там грязь будет копиться годами, никто ее оттуда никогда убирать не будет вообще. Это будет очень плохо. Сейчас пойдем обсудим с заказчиком этот момент. У меня вопрос. Значит так, смотрите. Вот у нас короб пойдет снизу, вертикально вверх, и мы упираемся в карнизы. Карнизы убираем. Карнизы мы будем переделывать по факту того, как короб придет. Ну, то есть, когда вы будете подходить, карнизы снесутся. Будет гипсокартонный потолок, мы уже будем подходить к вашей конструкции. Да. Я понял, Вот хорошо. вот И коммуникации электрические. Коммуникации электрические мы тоже оттуда перенесем. Скорее всего, в выходные я схемку нарисую и провод уйдет. Ну, либо пустить другие каналы, чтобы потом была ремонтность проводов какая-то. Итак, все мы померили, заказчикам мы все моменты оговорили, карнизы эти будут убираться, они будут обрезаться под нас, собственно, под размеры нашего замечательного пожарного короба. На этом объекте пока все, я дальше сделаю предложение, выставлю его заказчику, и дальше будем уже работать по возведению короба и далее по отделке, собственно, установке портала для этого замечательного камина. Всем спасибо, что были со мной. Подписывайтесь, пальцы вверх, там пальцы вниз, кому что больше нравится. Вопросы задавайте, колокольчики нажимайте, звоните, пишите. Все контакты в описании. Спасибо, что были со мной. Пока.